Это пипец, как хочу настоящей вкусной пиццы. Я в Америке, я не ела три года вкусную пиццу, а шуреп Я набрала, значит, в Google пицца на дровах. Google, Google выдал мне три места. Вот тут Around Us. Значит, из трех выбрала я самое дорогое. Показала Стивену. И все, едем. Стивен пошел проверять имейл. Сейчас покажу. Вот здесь ящики с, с почтой. А вот тут мы мусор выкидаем. Я мусор выкинула. Стивен пошел забирать почту. Даже не знаем, куда ехать. Стивен пользуется вот этой штукой. Это называется навигатор. Я помню. Quarter mile. Turn right. Видишь такая машина грязная. Это все пыльца вот эта зеленая. Такая зеленая с деревьев пыльца. это грин. Палин. Палин. Стивен скажи палин. Похоже на полынь. Это имеется в виду пыль, вот эта зеленая. Wood fired pizza. Wood fire pizza. Едем есть wood fire pizza. Ну, судя по картинкам, ну, пицца красивая, но это манчева, панчева. Окей, right. okay. okay. the right. Мы приехали сюда. Ой, это помол... Салатик, а? Стивен. Что yes. это? Аранчини. Это оранчини. Рис и сыр. И сыр. И сыр. Not meat. Without meat. Это тефтельки без, без, мяса. Это рис. И мясо. И мясо. Рис и сыр. И там тоже такие же меню. Побачу в меню и заказал. Обещаю пиццу на траву. Видно, что тут живет другой слой Это вот фрикадельки, эти птички, они без, без мяса. Лица и грибочки. Я тут. -то. Солнце бежит. Мне смотрю. Шампиньон, да? Шампиньон, да. Yeah. Шампиньон. Beef Swirl Champion. Обещает быть вкусной пиццей, если а там все вкусно <смешно> приготовлено. <смешно> Плюс того каша ее превратили. Соус офигенный. Вкусно все, не свою. Пиво на камеру пить не буду. Но у нас пиво. Это заправочка. Салатик взяли на двоих. Салатик называется рукола. Просто рукола. Рукола, козий сыр, шампиньончики. Я... Сейчас покажу. Что тут еще? Помидорчики. И сырые шампиньоны. Но они их назвали не шампиньоны, а их название им дали. Заумнячено, чтобы подороже. Что, себе? вкусно? я бы сказала, нейтрально. Но хорошо. Я заказала с парашюта и из грибами Это Стивена. А что? Шо... А, это колбаска. Паперони and... and sausage У меня вот такая. <laughs> Паршута, машрумс. И бальзам. Не криворожская, очень вкусная. Очень вкусная, достойная пицца. Не криворожская, не та, что в дома была. Но очень вкусная. Мы сюда ехали минут 30. И это Синди Спрингс. Тут местные узнают это место пицца, пиццерия такая непримечательная, такая маленькая, на уголке стоит, на, на углу, на розе дорог, как сказать, до перекрестке улиц. Стоит на перекрестке улиц, на, на розе дорог. А... Что хочу сказать, это Синди Спинкс, это, это то место, где мне нравится, где бы, я бы хотела жить. Но она, короче, губаная дура, потому что он... Вы бачили, які дома мы проїжджали. How much um, middle price for house here? Million, возможно. Ну він не знаете, он так на скидку, возможно, купить за миллион долларов. И хочу сказать? что хочет не скажу. Да, никакие не блюдо, вы можете. Я не скажу, что люди, видно, что здесь люди побогаче. Это бомбезно, просто бомбезно. Я расслаблась. Это вкуснее, чем вот то, что мы были в Нью-Йорке, мне стоило взять всякую скиссарию знаменитую в, в, в Нью-Йорке. Оказалось, когда на танцовку, она там, best of the best. На подметки подмерки находить и делать. Сегодня я допив пиво почти полный стаканчик, а что, что на его выкидывать, улыбаться должна его вот что. Я, yeah. доходу, спрашу, like it. so so а у а пустая, Стаканчик пусту, я не, я не могу показать. А это. Она тебе еще. Я смотрю, на сегодня они корни не корневые. Также на мои такие с речью там уже в курсе дела очень хорошая цена для такие пиццы Салаты, и слайк и там фрикадельчик две пиццы вот это я забрала с собой бояжные я всем не, все не могу быть так ближе и у нас здорово Гляньте, домишки а у все гляньте, какие домишка. Мама. То а в Америке заборы не ставят. А за что вам? Песун собачий. А тут, пожалуйста, без забора. Turn right onto Dunwoody Road. Тут, пожалуйста, с заборами. А тут, пожалуйста, без заборов. Здесь богачи живут, гляньте. Гуляют себе собачками. Гляньте, эти дома. Боже. Значит, тут, вот тут, в этом доме, девочки снимали фильм про щирлица. Кто помнит фильм про щирлица? Вот там снимался. Сабняк, йо, пересуте. Welcome to Sandy Springs. Welcome to Sandy Springs, Стівен говорит. Уже сіло сонечко загає, Ми соловей в саду співає, а я весь вечір виглядаю, Шукаю милую свою. Осоловію. Чому я так співати мій? Зумію я про кохання розказати, а вечорами своїми спраглими устами я про кохання, я про кохання розкажу, а соловейку на калині чудові трелі виграва. Дівчині він любим, чарівні пісні дарував О, Соловію Чому я так не вмію і не Зумію я про кохання розказать, а вечорами своїми справлими встами я про кохання Кохання розкажу. расскажу